Хай, амигос. Сегодня метелька будет. Сегодня будет метелька. Завтра не было майна. Май нифига не грузит. Плохо грузит. Сегодня метель. Метелька будет. С первой главы. Без рекламы буду проходить. Инвентарь. У меня уже есть маска кролика. Маска кролика. Вчера. Начать игру. Проходим. Первый бегом. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы Реклама. Будем без трудов сегодня. скорее вернуться домой. Без Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так что я был за ним. Ну, потом я в компьютере еще немного подозвучу. Просто потому что мне такое будет садиться. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Эшкери.
Твою же мать! Какого черта? Рекламу. Тут мы не поймем. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я обосрался. Может быть, что ли? Это очень так, погоди-ка, что-то здесь. ВК-знакомство – это как судьба, только приложение, где уже больше 2 миллионов пользователей. И умный поиск по интересам. Совместимость с Козерогом, конечно, круто, но матч по котикам – это любовь. ВК-знакомство. Азимаш Феникс. Так, сразу дверь открыть. Нет, нет. Какого черта? Идем.